санузле мы использовали классный широкоформатный керамогранит, чтобы сделать акцент на стене за зеркалом и выделить зону душевого трапа. Потолок в ванной комнате сделан ниже относительно всего пространства в квартире. Мы это сделали намеренно для того, чтобы предотвратить появление неприятного запаха, скапливание влаги, что обычно происходит при слишком высоких потолках. Вся сантехника, ручки, выключатели и многое другое было согласовано с заказчиками в личном чате, чтобы могло нам сэкономить время и быстрее приступить к ремонту. Цену и сроки ремонта мы зафиксируем в договоре перед началом ремонтных работ. Так мы делаем с каждым заказчиком.